когда зеки воевали в составе ЧВК Вагнера, и их держали отдельно от местных, отдельно от МОРФ. По факту вооруженная банда выполняла задачи Министерства обороны РФ. Когда Пригожина не стало и их перемешали, их же всех там в Белоруссии сказали, или назад в тюрьма, или переподписываешь контракт с МОРФ. Вот когда их перемешали, тогда вся армия РФ стала сбродом и стала бандой. В армию пришли понятия зеков, понятия авторитетов, понятия вот эти все тюремные там. Ты обиженный, ты опущенный, ты там из батальона Галина Бланка, короче, петушиный батальон. Ты там э, рота С, все там гипотетики. То есть и командиры переняли опыт зеков, что можно создать вокруг себя свиту. Командиры армии кадровые командиры, что при себе нужно иметь там 5 зеков, которые могут казнить, воспитывать тех же самых мобиков, контрачей, отказников. Свита может решать любые вопросы, которые неудобно решать офицерам, а за это им ничего не будет. И это стало по факту миллионная орда полубандитов, полузеков, полувоенных, вот это вот все в миксе. Когда зеки поняли, что мясорубка в любом случае, зеки, которые уже воевали, поняли, что в любом случае мясорубка их догонит, они стали совершать преступления для того, чтобы попасть опять в тюрьму. Но по новому э, указу у них созачешников и совершивших уголовное или там, административное правонаруш... правонарушение, их судьбу решает командир. То есть по логике, ну и по правильному, нужно отдавать в ВСП, дальше суд военный и типа там тюрьма. Но ВП поймала и отдает не в суд, не под следствие, а в распоряжение командира. И командир уже, естественно, формирует там штрафбат и штрафников. То есть помимо того, что ты зэк, ты еще и штрафник. Что они этим добились? Во-первых, уменьшилась статистика. Осужденных по военным преступлениям стало меньше, потому что их физически нет. Они все дохнут в штурмах. Ну, зачем его угнать на лагерь, если он нужен в виде мяса здесь? И все.